Башкирская республиканская специальная библиотека для слепых. Театр книги «Балаганчик» представляют сцены из трагедии Мустая Карима «Ночь лунного затмения». В ролях Акъегет Ринат Сулейманов, Зубаржат Елена Мурашова, Танкобике Рима Хусаинова, Шафак Зарема Сулейманова, Дервиш Олег Бугров, Дивана Марина Иванова, Ишмурза Карина Сулейманова, Алсыгул Руслан. Большой котел, под ним разведен огонь. Подали развешаны для просушки почвы и ковры. Шафак хлопочет возле котла, в котором варится пища. Из юрты выходит Танкобике. В ее руках плеть, верно, собиралась ехать куда-то. Где Юсугул? Уже ли не вернулся до сих пор? Когда бы возвратился, был бы здесь. Его за смертью только посылать. Покуда это Мямлин скажет слово, успеет Беркут высидеть птенца. Куда ему спешить и для чего? Обратно мчаться голову сломя. Нет стада у него, чтоб встретил мычанием. Нет в колыбели сына, чтоб о нем затосковало сердце вдалеке. Торопится лишь тот, кого ждет радость. Сама об этом знаешь, что свекровь. Заступница нашлась. У всех вошло в привычку оправдывать поступки Елсыгула. Жаль бедного, не благодать, а грозы достались одинокой голове. Не мы, Шафак, даруем судьбы людям. Дал отец мне скакуна, денька ноги в стремена, и скачи, скачи сквозь облачную дымку. Я жену тебе возьму, вырастелите качму, и полеживать вы будете в обнимку. Стой, тростниковая нога, навостренное ухо! Что мелешь, дурачок, чтоб твой язык отсох от слов срамных? Ведь это, мама, песня жениха. Вот покажу тебе я жениха, ступай, пока на плетке не женила. Тоска сосет мне сердце почему-то. Тревожусь я ни слуху, ни духу от воинов, ушедших на войну. Уж минул год со дня, когда гонец последние известия доставил. Среди глубокой ночи в тишине едва бледнеть начнут на небе звезды, лицом к востоку стоя на коленях, и жаркими слезами обливаясь, Всевышнего молю я: «О Господь, услышь мою мольбу, и милосердный Ты сохрани в походе Юлмурзу». Хоть канут землю пролитые слезы, но искренней мольбы слова земные небес достигнут, ангелов молитвы им будут вторить на небе. Аминь. Пусть сказанное сбудется. Аминь. Слышь, мама, говорил юродивый вчера, что голову задрав, он глянул в небо, и было в небе ангелов полно. Ему вдруг показалось, будто черви кишмя кишат в протухшем молоке. А я не видел ангелов ни разу. Какие из себя они? Скажи. Ах, ты еще все тут, все вертишься у взрослых под ногами. Вот я тебя. Юродивого слушать интересней. Того не знаешь ты, что знает он, и плеткой не дерется. Постой-ка, Ишмурза, табунщику кривому Кусербаю скажи, что я велела оседлать Каурова трехлетку жеребца. Ну ладно, передам. На пастбище поеду. Не мешает наведывать порою чабанов. Все что-то душу гложет. Лишь в заботах я забываюсь, будто бы во сне. 3 года ожидания. Истлела от этого печенка у меня. В начале незадачливой весны осталась я одна на брачном ложе, когда мой муж уехал на войну. Теперь я, как вечерняя заря, все становлюсь грустней и холодней. На то была, наверное, Божья воля. Жаль, ты не понесла от Юлмурзы. Была бы тебе отрада, а ему подарок и награда к возвращению. Не суждено мне было понести. Еще надежды сбудутся, Шафак. Вот белый царь издаст святой указ, и кончится война. Мужья вернутся к женам, и дай-то Бог вернуться им со славой,
скорее настало это время. Коль Юсупов изволит появиться, уладив все с Колымом без промашки, старейшин соберем и угостим. Сходи-ка в юрту, черную невестка, пусть кумысь там сбивает попроворней, а резать скот сама я прикажу. За всем как надо пригляжу, свекровь. А где же Акигет? Куда девался мальчик? Не мальчик он уже, с ним Зубаржат была. Они умчались в горы на конях. Хоть им и по 17, но все же они похожи больше на детей. Пусть порезвятся всласть, как же ребята, и впредь не знают никакой узды. Лицом и статью Зубаржат Шахиня, второй такой в округе не сыскать. Наш Акигет, достойная ей пара, с Иосифом прекрасным схож он. К тому же Акигет слывет поэтом, а этот дар не каждому дается. Оставь, Шафак, грешны твои слова. Кто ж сравнивает смертного с пророком? Бойбисе! Бойбисе! Хаурый жеребец убежал в степь! Вот еще напасть! Здравствуй, тетя Байбисе-Апай! Нынче мне между землей и тучей видеть довелось забавный случай. Хочешь, расскажу? Поведай, дивана. Коли смешно, с тобою посмеемся заодно. На скале Токулген загубила орлица птенцов 4. Глаза им повыклевывала, а потом крыльями вышвырнула из гнезда. В пропасть они полетели, кувыркаясь вот так. Поглядел на эту потеху ты, тетя. Какова красноглазая птица! Отчего так жестока была она, а? Тебе показалось. Не может такого случиться. Выводит орлица птенца одного или двух. У этой их 4 было. Пара своих и 2 из чужого гнезда. Ступай, Шафак, скажи, чтоб накормили дивану. Он голоден, видать, а с голоду двоится все в глазах. Пойдем, чтоб сытых ты уразумел. По что не плачете от жалости вы обе? Каменные бабы! Ай, юродивый, больная голова. Чего не померещится ему? Царица птиц своих птенцов не губит. Наплел 3 короба. Оно, конечно, так, но льется кровь и губит жажда власти невинных человеческих птенцов. У раненого рана к непогоде. А у меня все сердце ноет, ноет. Нет, нынче не поеду к чубанам. Успеется и завтра, а сегодня и гадалку позову, пусть погадает. Сказала, коль с удачей возвратишься, порученное дело завершив, бешмет получишь новый от меня. Слов не бросает Байбисе на ветер. Но для кого в обнову обрежаться? Окончил дело и спокойней стало. Сойдутся Акигет и Зубаржат, 2 стебелька одной степи родимой. Душа моя согласна с Божьей волей. Был к мальчику со дня его рождения, я в должности наставника представлен. И пестовал его, и опекал он дорог мне, как брат меньшой. Эй, Байбисе, ты дома? Я вернулся! И явился, и уселся развалясь. Сколь бестолковых за день с разбойниками беглыми в дороге, надеюсь, не столкнул тебя шайтан, довел ли скот в сохранности до места? Сопутствовало мне благополучие. Скот в целости довел я Байбисе. Что, Рускулбей? Вначале хмурил брови, был недоволен. Мало говорит. Добавьте, мол, овец голов 500 и лошадей хотя бы 400. Ведь я в Колым включал и титул Бэя, того, с кем соглашение заключал. Предвидела я жадность Рускулбея. Ох, ненасытен этот человек. Супруг покойный мой еще при жизни договорился с ним насчет Колыма, и по рукам ударили они. Когда 17 будет Акигету, ты, выкупа оставшуюся долю, пошлешь без промедления Рускулбею. Так завещал мне муж перед кончиной, умешивая, исполнил я волю. И я ему об этом говорил.
А он в ответ: с кем уговор держал, того уж нет. Ни самого, ни звания его. Уперся черт. Тогда велел обратно гнать я стадо. Он жаден, на попятную пошел. Бей заслужил того, что набег я совершила на его стоянку. Да жаль мне Джабаржат и Акьявета, но я ему еще припомню это. Не скот заполучить, а нас хотел унизить. Поведал он, что из степей Сакмары, сам Каракужа сватов засылал. Но уговор ему дороже денег. И сватов тех отверг он потому, словам о благосклонности своей особое значение придавал он. Уведомил о милости хитрец, чтоб подчеркнуть свое высокомерие. Как на корнях рябинника такого сумел родиться ангельский цветок. В людской природе всякое бывает. Ты, Елсугул, скачи, и чабана ввели зарезать 2 овец курдючных. Хочу старейшин роду угостить. Считай, что я исполнил поручение. Ваня Елсугул, пусть новый твой бишмет не знает сносу. Я помню обещание свое. Спасибо, Байбисе! Спасибо, Байбисе! Эй, кто-нибудь! Сними ковры, расстелишь в белой юрте. Там буду угощать я стариков. Сладко-то внутри. Никак не доберешься. Нет, не идет. Кол не наелся, где уж нализаться. Пусть догрызет лохматый. Эй, лохматый, ешь, сукин сын. Ох, кто странника каменьями встречает? Взгляни получше, кость. Не камень то, а кость. Я не догрыз ее. Отличный джигит. Бросаться грех. Я не джигит, юродивый я. Какая шапка у тебя смешная, а кисточка, как у собаки, хвост. За хвост потянешь с головы долой, вот ловко. А какой же ты косматый, прямо филин. Признайся, нет ли у тебя хвоста, такого, как у шапки? Моя и Байбисе. А табуны, что видел я в степи? И табуны мои, и облака, и горы, и все окрест. Вот захочу, на облако вскочу и улечу. Умчался бы в неведомые дали, да Байбисе жаль оставлять в печали. А кем тебе приходится она? Я отроду юродивый ее. Меня вначале звали Азергулом, что означает «прирожденный раб». Но Байбисе сказала, это грех смеяться над несчастным и святым. На лбу твоем родимое пятно. Ты что, слепец? А ну взгляни опять. То не пятно, а Господа печать. Давно ли Божий раб ее Господь поставил? Не Божий раб я, а человек я Божий. Раб это ты, на Филина похожий. А сколько лет тебе, не скажешь, человек? А у меня их нет. Ни зим, ни лет. Ногами мну траву и без годов живу. А ты откуда взялся? Что за гость? Я вижу, полы твоего чапана собакам подкорачивать пришлось. Я дервиш, мне назначено судьбою по свету странствовать и веру раздавать. Хоть ног моих привычны сухожилия, но иглы от усталости болят. Во рту за 3 суток у меня, ведь не было и маковой осинки. Ты говоришь, что Байбисе добра. Ведишь к этой женщине скорее. Ее жилище пред тобой, дружище. Эй, Байбисе Бай! Забрел нам странник с кисточкой на шапке. Как хорошо, красавица степная. Приветствуй Дервиша косматого Шафак, чье платье пострадало от собак, а икры от усталости гудят. Дитя мое, дай мне глоток воды, и Бог тебя вознаградит за это.
Какое же дитя оно, хоть замужем давно, ждет Юлмурзу, супруга своего. На службе он у белого царя. К земле я нынче ухо приложил, чуть слышу приближающийся цоколь. Наверное, едут всадники с войны. Глаголит истину юродивых уста, считают, видно, люди неспроста. Да будет так. В творениях Божьих нету подражания. Не схожи человеческие лица, и помыслы людские, и сердца. Прекрасен этот, и уродлив тот. Один умен, другой лишен рассудка. Нам, ученик, испей, к умыслу уставшим возвращает силы. Дитя мое, благодарю тебя, да сбудутся желания твои. Ой, если бы сбылись! Глянь, Байбисе, на этого пришельца. Не правда ли на филина похож? Да будет, Байбисе, твой век благословен. Да не спошлет Аллах отраду сердцу, достаток дому и приплод стадам. Благодарю тебя, любезный странник. Пусть не останутся слова словами. Желаю и тебе благополучия, в душе покоя, легкости ногам. Присядем и помолимся Аллаху. Второй уж раз, слуга Господний, молюсь сегодня. От повторения не старится молитва. Ты из каких сторон забрел к нам, странник? Благи ли занятия твои? Пророка я посланник, Байбисе, в святилище Каабы черный камень под небесами Мекки целовал, и воду пил из родника святого. Не ведая занятия другого, хожу по свету белому, и смертных Аллаху поклоняться призываю. Дороги и дела твои благие. Что слышно в мире? Расскажи, поведай. Пожаловал сюда я с доброй вестью. Победу над врагами одержала в сражении войска белого царя. Все те, по ком сердца истосковались, на стойбищах в ковыльной стране домой спешат, покачиваясь в седлах. Не слышу топота коней, а ночью слышу. Ах, не помни, послушай гостя лучше. Весь добрый принес ты мне, скиталец. Конем вознаграждаю за нее. Я не мирянин, в дни тепла и снега. Не откажусь от пищи и ночлега. А конь — богатство, мне нужды в нем нет. Я избегаю суеты сует. Таких святых не видывала я. Ну что же, будь по-твоему, не стану перечить благочестию твоему. А ты, Шафак, пришельца накорми, избей подушки, коль соснуть захочет. Я приготовлюсь. Хороший гость, пир носит за плечами. Пожаловал, монах, ты в самый раз. Мой сын становится мужчиной. Колыма, оставшуюся долю, несла сегодня за его невесту. В честь этого мы трапезу устроим. Старейшин рода пригласил я. Ты с нами посидеть не откажи. Пусть Бог простит грехи тебе за то, что его слуге оказываешь честь. Я знаю, человек не без греха. Все грешники. Так, Кабике, и я не без греха. Нет у тебя грехов. Ты, дивана, безгрешен. Тулкабике, тебя зовут Тулкабике, хозяйка. С тех пор, как умер муж мой незабвенный, так дивана лишь изредка зовет. Другие просто называют тетей. Мол, здравствуй, Байбисе. Да, Байбисе. Нет, Байбисе. Мне показалось, удивился ты, когда меня по имени назвали. Впервые слышу это имя. Оно звучит красиво, необычно, чем удивление вызвало мое. Зайди-ка в юрту, Дервиш, и отведай ту пищу, что велела я подать.
И все же он на филина похож, и бегают глаза его все время. Пойду, зарою в землю тех орлят, что под скалой недвижимо лежат. Всех мертвых надо предавать земле, хоть в юрте родились, хоть на скале. Из заметки навстречу друг другу выходят Акылбыт и Зубаржат. Они в одежде всадников. Зубаржат бросается в объятия Акъегета. Мой сокол ясный, обними покрепче. Ах, Зубаржат, голубушка моя, теперь никто нас разлучить не сможет. Всевышний создал под одной звездой нас и клятвами отцов соединил. А если Бог соединил, кто ж может разъединить два сердца в этом мире? Солнце макового цвета рано утром вижу я. Или это щечка правая твоя. Вижу белый в час рассвета, круг луны на небе я. Или это щечка левая твоя. Вновь луна взойдет над пущей, стану каждый раз любя целовать на сон грядущий в щечку левую тебя. Стану робким и бедовым, и хмельным, как на перу, и, приняв кустам медовым, от блаженства я умру. И тебя я в одночасье поцелуем воскрешу. Если я умру от счастья, воскресить меня прошу. Ты от любви умрешь, я оживлю тебя. А если я погибну, то из мертвых меня ты поцелуем воскресишь. Бессмертны мы с тобою, Акъегет. Когда вдали от этих мест, родившись, стала первой из невест, и я тебя не встретил бы вовеки, не только звезды, степь, леса и реки, и солнце, разгоняющее тьму, но жизнь сама была мне ни к чему. Нет, если б родилась в другой стране ты, сквозь горы и года прошел бы я, встречая и закаты, и рассветы, переплывая реки и моря, и разыскал тебя бы все равно, раз это мне от Бога суждено. Отсюда, хоть за 39 земель бытия рожденный, на голос твой, мой сокол нареченный, я путь держа, весь обошла бы свет, взывая сердцем, где ты, Акъегет? И если б даже посох мой в дороге стал тонким, как тростиночка, а ноги сапожек бы лишились от ходьбы, тебя нашла бы волею судьбы, обошла бы целый свет. Где ты, Акъегет? Всей земле известно, я твоя невеста. Где ты, мой любимый и незаменимый? Не таись, отзовись, поскорей на мне женись. Нас участь минула сия, в честь этого тебя целую я. Все то, о чем мы шутим вдруг во сне, как явь пристанет темной ночью мне. Похолодею, в ужасе проснусь, я снов дурных, как дней лихих боюсь. Не бойся, дорогая, снов дурных, я знаю заклинания от них. Чур сон дурной обойдет стороной мою Зубаржат порою ночной. Не от всего, мой милый Акъегет, найдутся в этом мире заклинания. Вдруг белый царь возьмет и на войну пошлет тебя, как брата твоего. Я не смогу разлуки пережить. Уверен я, коли случится так, ты будешь ждать, как ждет его Шафак. Ждать не смогу, терпения не хватит. Уйдешь ли на охоту или в войну, рожденная в седле, я буду рядом. И в меткости стрелку не уступлю. Разлука гибели страшнее во 100 крат. Не надо о печальном, Зубаржат. А вдруг меня похитил бы дракон? Унес, и я исчезла бы. Вот так. Но за драконом кинулся бы вслед, и вмиг тебя отбил бы Акъегет. У меня в объятиях. К моей груди ты ушко приложи, внимательно послушай и скажи, в селки попала птица, или это покой забыло сердце Акъегета?
Я чудо-птицу, что в селки попалась, держать желаю в клетке золотой, подальше от завистливого взгляда. Любимая, ты неуком была, не ведавшим уздечки и седла. То было месяц или день назад, а нынче ты другая, зубаржат. Отныне и навеки я твоя. Наверное, сегодня будет мать старейшин в белой юрте угощать, а молодые в нашу честь с тобой придут на берег озера гурьбой и хоровод веселый заведут. Кувшинкой белой в озере рожденной в кругу игры покажешься ты мне. Я кинусь вплавь, сорву тебя влюбленный и окажусь с тобой наедине. Сорви, сорви, она твоя, желанный. Ты чем-то опечалилась? Твой взор как будто бы мне высказал укор? Ах, Акегет, с тобой мы непочтительные дети, забывшие колени преклонить. Пред матерью проси благословения. Родившая меня в священной муке, ты выйди к нам, исполненным любви, и, опустив на головы нам руки, союз сердец, как мать благослови. Вот это он и есть, мой средний сын, мой мальчик Окегет, а это Зубаржат, его невеста. Благослови их твой почин. Всевышний Зубаржат и Окегету, рабам твоим, пошли любовь и верность, богатство и согласие пошли. Аминь. Святой благословил вас человек, посланник он пророка самого, и странствует, дарует людям веру. Все то, что завещал мне твой отец, я соблюдаю свято. Заветы и обычаи священные всегда храните верность им и вы. Не я тебя выкармливала грудью, но ты мне дочь, благословенна будь. Сыночек мой, мой мальчик возмужавший, пусть станет счастье спутником твоим. Аминь. Ты, мама, позаботилась о сыне. Степная вольность у меня в крови, и на любовь благословенной ныне я доброй воле стал рабом любви. Рабы любви – возвышенная должность. Однако, дети, разум рабами порой предпочтительнее быть. Душа, как море, без причины всякой, в смятение приходит иногда. А разум, словно горная вершина, высок и постоянством наделен. В твоих словах я чувствую заботу, но разве обязательно враждуют холодный разум с пламенностью сердца? Еще дитя ты, потому не знаешь, какой жестокой схватка может быть между умом и сердцем беззащитным. Что суждено, того и на коне, как говорится, не объехать мне, а за совет спасибо. Полезно слушать умудренных жизнью. Какой он странный, этот человек. Завидная пора, все впереди, любовь и наслаждение, и ничего утраченного нет. А жизнь моя, о Господи, прости. Как брат твой возвратится, справим свадьбу, на всю округу будет пир горой, на скачках сможешь удалью блеснуть. Эй, где ты там, Шафак? Я здесь, свекровь. Подай сюда китайские 2 чаши, хумусом их наполнив до краев. Сейчас, свекровь. Когда вы в колыбелях были оба, в один из дней весенних как-то раз, отец твой скачки, помнится, устроил. На праздности гостей немало было, почетных, знатных из окрестных мест. И объявили о помолвке вашей 2 бея, 2 отца, содвинув чаши. 3 дня шумело пиршество, и бедный поэт Арман вам песню сочинил. Я глянул на небо, там ясные 2 звездочки ночи слились в синеве, и мир изумленный мгновенно притих. Я понял, 2 сердца слились молодых, а звездочки были лишь отцветом их. Не эта песня, мама? Да, она. Вот чаши, из которых 2 отца, 2 бея пили в день помолвки вашей. Теперь вам по 17.
Вы сами на счастье осушите их до дна. Пусть счастье будет полным, как они. Какая ты неловкая, Шафак. Ах, словно по руке ударил кто-то, и мысли перепутались. Вот грех-то. Пускай сия недобрая примета хороший обернется стороной. Упала чаша. Ну скажи на милость, зачем же сразу думать о дурном? Целехенько осталась, не разбилась, вот только опрокинулась вверх дном. И в ясные, и в пасмурные дни приметы предсказаниям сродни. Ты не горюй, свекровь, за это я в ответе. Коль верить каждой вот такой примете, то станет тяжко жить на белом свете. Упала чаша, пролито питье, но есть благословение твое. Хоть 10 чаш прольется, не беда, свети благословение звезда. Судьба у всех написана на лбу, и сказано, не искушай судьбу. Напрасная тревога, Байбисе. Оставшуюся чашу буду рад я выпить, мама, вместе с Зубаржат. И это даже лучше, коль осушим одну вдвоем, чтоб породниться душам. Чего ты загрустила, Бэйбисе? Полна гумысом чаша до краев. На, Акигет, сначала выпей ты. Нет, Зубаржат, ты приступи к почину, а я допью вторую половину. Испили вы лишь половину доли. Боюсь, что половинчатым не стало и ваше счастье, милые мои. Радостная весть! Радостная весть! Эй, Брюскаль из похода с победой возвращается домой. Одно уж недалеко. Ну, скажешь, дураку, в такой-то день и родственник решил. Да не реви ты. Только слышу скакунов усталых. Копыта одного в земле рождают гул. Тую музыку. Глазами, дозволь, свекровь, я выбегу навстречу, поздравлю мужа своего с победой и к стремени щеку. Поднялся. Еще один. Картины нет дороже. А третий впереди, мой старший брат, похоже. Дай, Барлыбай, где сотни пилмуса? Молю,